Куди рухатиметься Молдова, чи зможе остаточно подолати проросійський вплив і чи варто хвилюватися Україні? Про це сьогодні будемо говорити з Андрієм Андрієвським, політичним оглядачем, головним редактором медіаресурсу Ава Тівії з Молдови. Пане Андрію, добрий день. Здравствуйте, багато хто говорить про впевнену перемогу партії Має Санду і про нібито беззаперечну поразку. Проросійських сил, однак, якщо подивитися на результати, то партія Дія і солідарність набрала трохи більше аніж 50%, можна це читати так, що більше половини обрали саме про європейський курс. А партія Санду, мабуть, що була єдиною, яка презентувала цей курс. Тобто, фактично, окрім неї не було інших, іншого вибору в цей бік. Однак, з іншої сторони, на це. Можна поглянути як на те, що майже половина країни і діаспори за межами Молдови не обрали партію Санду. Чи можна так однозначно говорити, що Молдова перемогла проросійський вплив? Ну, безусловно, Молдова победила пророссийские силы, но здесь надо уточнить одну очень важную деталь, потому что вот сейчас этот тезис о том, что все, кто помимо ПАС, это правящая партия, что это пророссийские силы, это не совсем так или совсем не так. Дело в том, что выражена пророссийская сила это только блок так называемый патриотический блок, в который входят коммунисты, социалисты, там и еще две партии. Они набрали примерно четверть голосов. Вот это те, которые как бы ну, почти открыто за Россию нельзя сказать, что они прямо сильно были открыты, они немножко побаиваются все-таки сегодня быть на стороне такого государства в открытую, но все понимают, кто они есть на самом деле. Помимо этого, были другие силы, которые себя позиционируют как проевропейские. Тот же блок «Альтернатива», который занял третье место в парламенте, он себя позиционирует как проевропейская сила. Хотя я лично им не верю, что они настоящие проевропейцы. Это больше похоже на грузинскую мечту партию, которая пришла на, к власти на лозунгах за евроинтеграцию, но в итоге убила эту евроинтеграцию в Грузии. Но тем не менее, то есть для их избирателей они пытались преподнести себя как проевропейцы. А это значит, что Абсолютное большинство граждан Молдовы за европейский выбор. Почему? И было еще где-то, наверное, 5 партий маленьких, которые не набрали проходной балл, потому что у нас для партии надо набрать минимум 5 процентов, а для блока минимум 7 процентов, чтобы попасть в парламент. И вот эти вот множество маленьких партий, которые не прошли, они тоже проевропейские, они тоже там понабирали кто-то полпроцента, кто-то кто процент, кто ну, все меньше процентов, в принципе. И это тоже проевропейские силы. Поэтому я считаю, что здесь мы четко показали население Молдовы, что абсолютное большинство за Европейский Союз. И поскольку партия, правящая партия ПАС, это аббревиатура от партии действия солидарность на румынском языке, они единственные, кто однозначно четко представляют европейский вектор, поэтому им и отошло большинство голосов. Кому-то остальным меньше поверили, кого-то посчитали, что они просто не, не пройдут в парламент, поэтому за них не голосовали. Но не надо думать, что все Мимо Пас, это пророссийские. Хотя, кстати, вот именно российская пропаганда пытается нам это показать. Мне показывали отрывок с канала Россия, где они говорили, что 49 граждан Молдовы выступили за дружбу с Россией. Это совсем не так, и это очень важно подчеркнуть. 49 процентов. Да, 49 процентов угу, это, это угу. то, что набрала оппозиция суммарно, угу, и что якобы угу. это все голоса за Россию. Это, это совершенно не так. Угу. Тобто насправді, окрім е, владної партії діє Солідарність», окрім цього проросійського патріотичного блоку є ще е, ціла низка маленьких е, партій, які також є про, е, проєвропейськими. Однак головні такі протиборчі сили, звичайно, що це був патріотичний блок і дієй і солідарність, і з тих цифр, з тих результатів, які ми маємо на зараз, чи можете ви сказати, що суспільство молодо? Дові населення воно зараз дуже поляризоване. Ну що існує фактично такий розкол між проєвропейськими настроями і проросійськими. Это действительно так, общество у нас поляризовано, но не пополам. То есть получается, что примерно процентов 60 это убежденные проевропейцы, и процентов примерно 25 это которые не то чтобы я могу сказать, что они прямо сильно пророссийские, но, скажем так, это, наверное, больше антиевропейцы. Угу. То есть не все из них за Россию, но по крайней мере не все из них хотят в Европейский Союз. Поэтому этот раскол есть. Он у нас очень давно, он еще идет с нулевых годов. И проблема в том, что политики на выборах каждый раз увеличивают этот раскол. Я имею в виду, что он как бы становится более радикальный. Почему? Потому что бороться программами, бороться какими-то идеями – это тяжело. Это Для этого надо быть очень подготовленным человеком, грамотным, который отстаивает какие-то свои взгляды, убеждения. А просто выходить и кричать про то, что на нас наступает НАТО или наоборот на нас наступают русские танки, это как бы проще. И поэтому вот переходя к такому упрощению, политики зарабатывают себе электоральные очки, что, конечно, плохо сказывается на качестве нашего политического класса, но такова вот наша реальность, в которой мы живем. Ми вже бачили за останній ось цей період низку виборів, які відбувалися ем, довкола України. Це і вибори в Румунії, це і вибори в Грузії, зараз вибори в Молдові. Ем, однак, на відміну від Грузії, власне, і в Румунії, і в Молдові до влади прийшли е, проєвропейські сили такий е, прозахідний курс курс. Тримаються політичні е, блоки, політичні сили. Чому, на вашу думку, Росія взяла гору в Грузії, а ось це не вийшло в Молдові, не вийшло в Румунії. Тому що ми бачили і втручання Кремля. Ми бачили ті е, тіктоки, які в Румунії поширювалися із дезінформацією з російською пропагандою. Е, так само було втручання в Молдові, і має Санду, е, точніше, навіть центр виборчкому доводилося певні партії. Е, з цього передвиборчого шляху їх прибирати, тим не менш, Кремль, можна сказати, що програв Молдові. Чому так вийшло на відміну від Грузії? Я думаю, что если бы эти выборы состоялись несколько лет назад, то была бы опасность проиграть их. Но мы выучили уроки, мы выучили уроки Грузии, мы выучили уроки Румынии. Ну, в Румынии был положительный урок, но мы поняли, я имею в виду как общество в целом, но и в частности власть, о том, что Россия в этот раз идет очень серьезно, что они вкладывают беспрецедентно большие деньги, они покупают и коррумпируют наших политиков в огромном количестве. Лидеров общественного мнения они э, проводят масштабную работу в социальных сетях. У нас было несколько журналистских расследований, очень качественных, где внедрялись журналисты в э, вот эту корруп коррупционную политическую систему, которую здесь навязывает Россия, а там проводили целые лекции, то есть этих людей собирали, некоторых из них возили в Москву, э, некоторых даже вот молодых людей возили в Сербию, где тренировали их, как надо бороться с полицией. И вот благодаря этим расследованиям, в том числе, общество увидело все это, вот, насколько это все серьезно и насколько все это опасно. Я думаю, что это все в итоге помогло мобилизоваться обществу, потому что если год назад на выборах президента Майя Санду победила уже в итоге благодаря молдавской диаспоре, нашим гражданам, которые живут за границей с молдавскими паспортами, потому что на территории страны она проиграла. Да, не сильно, там была разница небольшая, но ее спасла диаспора. То в этот раз и внутри Молдовы был очень хороший результат для проевропейских сил и диаспора еще добавила потому что вот когда подсчитывали голоса когда еще голоса из диаспоры не были подсчитаны уже было понятно что у пас будет 51 голос в парламенте то есть у них было меньше 50 процентов но по нашей системе когда голоса не прошедших партий делятся между прошедшими партиями то есть они уже набирали большинство а диаспора им добавила еще голоса поэтому я думаю, первое, мы выучили уроки, и власть спецслужбы, полиции активно боролись вот с этими проявлениями российского вмешательства, плюс общество мобилизовалось, понимая степень угрозы, и вот эти факторы в итоге дали возможность так достаточно уверенно победить. Угу. Цікаво, що до голосування лідер цього проросійського так званого патріотичного блоку Ігор Додон закликав до протестів. Якщо ці результати голосування будуть не на користь опозиції, однак після самих виборів ніяких таких масових мітингів ми не побачили. Чому на вашу думку, і чи будуть ще якісь спроби влаштувати такі провокації чи протести? Ну, это немножко два разных вопроса, потому что будут ли в дальнейшем? Думаю, что будут, но попозже. Им надо подготовиться, им сейчас надо, я имею в виду пророссийским, они немножко дезориентированы, никто не ожидал такого поражения разгромного, поэтому сейчас они там пересматривают свои планы. Почему прошел этот протест такой слабенький? Я думаю, что это был план, который был задуман еще несколько недель назад, потому что Игорь Дадон еще, как вы правильно сказали, до выборов говорил о том, что он призывает после выборов на протест, хотя при всем при этом он утверждал, что они победят. И даже более того, в 9 часов вечера, когда только закрылись участки, когда еще не было известно никаких результатов, и у нас не было экзит-полов, он вышел и объявил, что они победили. Потом он повторил это второй раз, когда собрал там группу людей перед Центральной избирательной комиссией на улице, тоже сказал, что мы точно победили, они все кричали от радости, хотя уже тогда вот в 11 вечера уже было понятно, что они не побеждают. И э, я думаю, что план заключался в том, что заранее спланировали, что они все... Э, пророссийские политики, выходят на улицу ночью или на следующий день утром, и к ним подключается группа молодежи, которая прошла обучение в Сербии. Но дело в том, что за неделю до выборов более 70 человек были задержаны нашими спецслужбами, как раз те, кто прошли там в Сербии обучение. Из них больше 10 человек были арестованы, а с остальными проведены профилактические беседы. И таким образом, вот это боевое крыло, оно не присоединилось к протестам. И когда Дадон выявил своих людей, они постояли перед парламентом, там 20 минут, там покричали какие-то лозунги и разошлись, потому что он, ну, с одной стороны, приказ из Москвы никто не отменял, что нужно выйти, а с другой стороны, он понимал, что ничего дальше не будет и никакого смысла стоять дальше нет, да и мало людей пришло. Поэтому они как бы ради отчета, ради галочки, чтобы показать Москве, что мы делаем то, что вы говорите, они вышли, постояли и разошлись. И на этом все кончилось. Но я не исключаю, что... В дальнейшем протесты еще будут. Почему? Потому что у нас следующие ближайшие выборы через два года. Это будут местные выборы в местные органы власти. И таким образом получается, что политических процессов, через которые Россия могла бы привести своих людей к власти, на два года не запланировано. А значит, им нужно каким-то образом проявлять свою активность, как-то местным показывать, что они нужны Москве. И вот они будут пытаться, наверняка, устраивать какие-то протесты, флешмобы, может быть, какие-то даже акции. Ну, типа вот они устраивали у нас зимой было и весной, когда бросали там краску в двери разных государственных зданий, там пытались поджигать машины и, и в таком духе. То есть, то, лишь бы показать Москве, что их люди здесь есть, что они готовы дальше работать, тем более, что у нас поменялся наш куратор э, со стороны России. Если раньше за нас отвечал Козак, который, несмотря на то, что он тоже такой же, как бы, ястреб, как и все остальные там в окружении Путина, ну, скажем так, чуть-чуть более умеренный. Ему на смену пришел Кириенко, абсолютно отмороженный на всю голову, который очень подходит так э, агрессивно к исполнению планов Путина, и поэтому вот эти все местные слуги э, России здесь, в Молдове, они вынуждены себя проявлять более жестко. Поэтому я думаю, что мы еще что-то увидим, но, наверное, не прямо сейчас, а чуть попозже. Mm -hmm. А бы служите себя перед Кириенком, так? Ну так. насправді ми побачили таку досить брудну кампанію, яку Кремль намагався інтегрувати через свої, своїх агентів проросійських у Молдові. Ви вже зазначили і про навчання молодиків у Сербії, і та сама сітка Шора, підкуп виборців, і пропаганда, дезінформація. Але натомість я хочу поговорити і про інструменти, які. Під час передвиборчої кампанії застосовувала і влада молдовська, тому що бачили ми так новини, що знімали проросійські партії наперед напередодні, навіть в день голосування не було можливості навіть з бюлетенів прибрати ту чи іншу політичну силу. За них голосували, просто ці голоси не зараховували. Переносили так само виборчі дільниці на кілька кілометрів у невизнаному Придністров'ї. Мабуть. Це такі інструменти, ну тільки так і можна боротися з Росією, якось жорстко такими радикальними методами, але чи не можуть це якось оскаржити як недемократичні прояви? Ну, они пытаются эти представители здесь России, ну, я условно говорю представители, которые пытаются сейчас нам доказать, что это нарушение выборного законодательства. На самом деле, с точки зрения закона, если так вот досконально подходить, это не нарушение. Да, безусловно, это сыграло на пользу у партии власти. Понятно, что они от этого выиграли. Но если брать вот конкретно по пунктам снятие этих партий было сделано на основании того, что они участвовали в электоральной коррупции, потому что их люди были задержаны до этого с крупными суммами денег, где доказано, что это деньги из России, и поэтому суд решил эти партии снять одну чуть раньше, одну позже. Несколько партий были запрещены еще раньше, там за полгода, которые были связаны с беглым преступником Илоном Шором. Поэтому тут, если как бы подходить к букве закона, все соблюдено. То же самое с этими избирательными участками, которые в зоне безопасности с так называемым Приднестровьем. То есть жители Приднестровья, которые имеют молдавские паспорта, могут это было все годы всегда так перейти административную границу и проголосовать. Но дело в том, что в в прошлом году, когда были президентские выборы, там были некоторые провокации, в том числе там звонки с минированием и так далее, и поэтому заранее предупредили, что если в этом году появится какая-то угроза, то участки тоже перенесут вглубь страны, чтобы обеспечить безопасность людей, которые голосуют. И это произошло, то есть были тоже какие-то звонки с угрозами, там, с минированием. И поэтому участки были перенесены вглубь территории Молдовы, там э, какие-то в Кишинев, какие-то в районные центры, которые там дальше от границы административной. И поэтому так оно как бы с точки зрения закона абсолютно все э, легально. Да, понятно, это выглядит, что так, как это пошло на пользу власти. Оно, оно на самом деле пошло на пользу. Э, правильно ли так бороться? Я думаю, что, э, ну, это мое личное мнение, что так правильно бороться, потому что так, как мы действовали в, э, до этого, в прошлые годы, давая им здесь возможность, с одной стороны, действовать максимально и легально. То есть они нарушали все мыслимые и немыслимые законы, но при этом, когда их пытались взять за руку и одернуть, они начинали кричать, что это нарушение демократии, свободы слова, бегать, жаловаться в западные посольства, и власть все время как-то пугалась и отступала. И в итоге они добивались своих целей, зачастую, в общем-то, не не скрывая своих э, грязных методов. Но в этот раз вот им не дали. И я считаю, что так и надо было действовать уже давно. Угу. Ось ця перемога партії Сандо, вона важлива не лише для Молдови, і для Європи загалом, а й для нас, для України, тому в контексті євроінтеграції, тому що ми з Молдовою йдемо фактично як кандидати на вступ в Євросоюз в одному пакеті. І те, що зараз Угорщина гальмує, блокує наш вступ, це якби гальмує і е, наш спільний рух з Молдовою. А якби перемогла в Молдові проросійська сила, це безпосередньо, Сперечно сказалося і на нашому русі у Євросоюз, однак за підсумками таких результатів, чи є враження, що тепер Молдова стане таким локомотивом, який буде тягти Україну за собою в Євросоюз? Смотрите, по поводу этого нашего пакетного движения в Европейский Союз здесь есть несколько нюансов. С одной стороны, есть то, о чем вы упомянули, то, что Венгрия изо всех сил блокирует, тормозит наше движение. Но с другой стороны, есть решение, и мне это достоверно известно, в Брюсселе о том, что Молдова должна быть к 2028 году принята в Европейский Союз. Там mm -hmm. плюс-минус небольшой срок. Поэтому возникает вопрос, если Венгрия все-таки, если не удастся Орбана сломать, и он будет блокировать Украину до конца, что делать в этой ситуации в Молдове? То есть наши власти пока абсолютно четко и ясно озвучивают, что мы хотим идти в одном пакете с Украиной, что это наш моральный долг перед Украиной, потому что благодаря Украине этот процесс ускорился. Благодаря Украине вообще сейчас существует Молдова, потому что если бы Россия захватила Украину, то следующим была бы Молдова, и уже не было бы независимой Молдовы. Поэтому мы со своей стороны подчеркиваем все время во всех евроструктурах, что хотим быть в одном пакете. Но с другой стороны, если все-таки к 28-му году не удастся победить Орбана и Амиду европейским чиновникам, заставить его согласиться на вступление и Украины, возможно, нас разделят. То есть это, как бы это грустно не звучало, но это такова реальность. Но я, я верю, что все-таки его убедят, потому что все вот эти 19 пакетов санкций, которые принимались, он всегда был против. Но в итоге всегда Венгрия голосовала за. Поэтому он просто торгуется, он просто... и есть варианты, как можно обойти его, и говорят, что могут поменять саму систему когда принимается решение не единогласно всеми странами, а простым большинством, поэтому я думаю, что так или иначе, все-таки, и я надеюсь, что и это процентов на 80-90, что к 28 году мы с вами вместе вступим в Европейский Союз. Но я еще один момент хочу подчеркнуть по поводу того, что победа э, проевропейских сил в Молдове, это важно для Украины, mm -hmm. это важно не только с точки зрения нашей евроинтеграции, это важно с точки зрения того, что у Украины был реальный плохой шанс, что э, в тылу у вас появится враждебное государство. Mm -hmm. Потому что, если бы э, здесь к власти пришли пророссийские силы, понятно, что они бы разблокировали прямые перелеты из Москвы в Кишинев. И тогда бы на обычных гражданских рейсах сюда бы прилетали российские военные, как это было 10 лет назад, и пополняли бы армию в так называемом Приднестровье. Там есть российские войска, их немного, но если бы каждым рейсом прилетало бы там по 10-20 человек, то через какое-то время их бы стало гораздо больше. Плюс при, прилетели бы офицеры с боевым опытом, которые прошли войну, и э, вы бы получили в тылу вполне себе боеспособное подразделение, которое могло бы делать проблемы. И поэтому то, что не допущены пророссийские силы, это очень важно, в том числе и для Украины. Ну, і, зокрема, для логістики військових потреб України. Про Придністров'я хочу розширити вашу думку. Що зміниться із цим регіоном, після, так би мовити, затвердження уже монобільшості партії Санду, після її такого укорінення на посту президентки. Тому що зараз Придністров'я це такий бідний регіон без майбутнього, який переживає. Жив взимку той самий газовий блекаут без російського газу, коли Росія фактично кинула напризволяще цей регіон. Чи є зараз у Сандо якісь важелі впливу і політична воля якось ну вирішити радикально це питання? Нет, к сожалению, политической воли у них не хватает, и они не готовы решать этот вопрос не то, что радикально, но и даже как-то умеренно. То есть они надеются, что о том как-то само собой все решится, потому что эту зиму ожидается еще один кризис, там ничего не поменялось, то есть у них проблема осталась, у них абсолютно нет бюджета, потому что раньше он формировался за счет газа, который они получали бесплатно из России, продавали своим предприятиям, и эти деньги оставались у них. Плюс они из этого газа бесплатного генерировали электроэнергию на Кучерганской ГЭС и продавали ее как и Кишиневу, так и Украине, и тоже пополняли бюджет. Сейчас этого всего нет, поэтому их ждет очень тяжелый кризис еще один зимой. и Видимо, наши власти надеются, что каким-то образом э, там э, власти в Террасполе э, решатся на интеграцию просто от того, что от безысходности. Но я бы на это не стал рассчитывать, потому что их элита э, нормально живет при любом кризисе, у них есть и деньги и ресурсы, а до простых людей им наплевать, а тем более России. Россия вообще всегда наплевать даже на своих людей, тем более на каких-то преднестровцев. Поэтому я пока, к сожалению, не вижу вариантов разрешения этого вопроса. Единственное, что может быть, это если в мирных переговорах по Украине, допустим, одна из карт в этой колоде переговоров будет Принестровский вопрос и, например, на Путина будут давить там Трамп и другие, там, если это все вообще будет, что надо вот в, в, рамках этих мирных переговоров и заодно реинтегрировать Молдову. Тогда, тогда это может произойти, потому что пока Россия не, полностью не откажется от этого региона, там вот этот очаг проблемы будет продолжать тлеть, потому что Россия еще в прошлые годы, там еще 15-20 лет назад, они называли это непотопляемый авианосец Приднестровья, который он для чего сделан? Именно как раз для того, чтобы Молдова не могла сближаться с Евросоюзом, не могла вступать там в каких-то дальних перспективах в НАТО и так далее, потому что все время вот этот якорь висит у нас на ноге и мешает нам. Хотя, кстати, они рассчитывали, что это нас остановит вступление в Евросоюз, но Брюссель четко заявил, что это такой же казус, как Кипр, который тоже разделенное государство, тем не менее их приняли в Евросоюз и также могут Молдову принять, несмотря на наличие части оккупированной территории. Це цікаво, що Брюссель робить такий виняток. Ну і, мабуть, що е, на краще і ми будемо сподіватися, що якісь інструменти для м -м, впливу на Орбана також знайдуться у Євросоюзі, аби ми так само е, спільно з вами до 2028 року доєдналися до Європейського Союзу. Будемо на це сподіватися. Дякую вам, пане Андрію, за цей коментар. Андрій Андрієвський, політичний оглядач, головний редактор медіаресурсу Аватіві з Молдови. Бо з нами на прямому зв'язку. говорили про результати виборів у Молдові, як це може вплинути на Україну, на Європу і наскільки проросійські сили що можуть підняти голову в Молдові після цього вибору населення. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм. Дивіться на нашому Ютуб-каналі. Переходьте, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, ваші думки з приводу переглянутого і до нових зустрічей.